И еще мы должны благословить ребенка, семья Подгорных. Давайте мы их пригласим. Можно посильнее поаплодировать, да? Доброе утро. Доброе утро. Как зовут? Богдан. Богдан. Богом дан, да? Улыбается, красавчик. Надо мне, чтобы кто-то помог с микрофоном. Голову еще не держит? Отец, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за то, что Ты благословляешь своих детей. За то, что Ты позволяешь нам плодиться, размножаться и наполнять эту землю праведниками. Спасибо за это наследие. Спасибо за это чудо, которое каждый из нас может держать на руках. Мы благословляем сегодня этого маленького Богдана. Мы приносим его в Твое присутствие, к Твоим алтарям. И мы просим, чтобы Твоя рука всегда была с ним, и Твоя мышца, она укрепляла его. Мы посвящаем его Тебе на все дни жизни. И мы просим, чтобы он был не только ребенком земных родителей, но он был ребенком Небесного Отца. Чтобы он знал силу Святого Духа с раннего возраста. И чтобы он любил Господа всем сердцем, всей душой и всем разумением. Мы посвящаем его Тебе, Господь, и мы благодарим Тебя. Благодарим Тебя. Отец, я благодарю Тебя за эту семью. Я благодарю Тебя за отца. Я прошу Тебя, пусть мантия священника будет одета на нем, чтобы он всегда открывал небеса над своим домом, чтобы он был лидером, который бы лидировал и вел свою семью, чтобы он никогда не сдавался, чтобы он был тверд и мужествен и продолжал идти вперед, даже когда очень трудно. Я прошу, дай способность зарабатывать деньги и обеспечивать, покрывать все нужды семьи. Благослови жену. Мудрая жена устрояет свой дом. Я прошу об этой небесной мудрости. Мудрость, чтобы устроять свой дом, чтобы создавать правильную атмосферу в своей семье. Атмосферу любви, атмосферу принятия, атмосферу, в которой хочется жить. Я прошу Тебя, соедини их еще глубже. Возьмите за руки. Пусть между ними будет Твоя любовь, которая никогда не перестает. И пусть никакие трудности, никакие обстоятельства, они не смогут разбить это небесное чувство, которым Ты соединил их. И мы благословляем их во имя Иисуса Христа. И давайте мы три раза скажем. Небольшой подарок. Ну что, будем славить Господа, да? Скажи, я буду славить Господа, ибо Он мой Бог.